Уважаемые коллеги, выборы и события после выборной недели остро поставили вопрос о политических репрессиях в Украине, о явном нарушении законов и Конституции. Для депутатской группы воля народа, оппозиционного блока и группы не фракционных депутатов. Ничего нового не произошло. Год назад властная коалиция запустила механизм дискриминации депутатов, не входящих в коалицию. Год назад мы обращались к вам с требованием выполнить закон и Конституцию регламент. Отдать контрольные комитеты парламента фракциям, не входящим в коалицию, и позафракционным депутатам. Отдать оппозиционное место в президиуме, которое даже при, как вы говорите, там, режиме Януковича всегда принадлежало оппозиции. Принять закон об оппозиции. Ничего этого не было сделано. Вы год не давали нам участвовать в организации деятельности Верховной Рады. В публичной плоскости нагло затыкали рот, как это вы делали сейчас, обливая грязью. Нарушая Конституцию, закон и регламент, по 10 раз голосовали законы превращая законодательную деятельность в беззаконие. Представители коалиции совместно с Минюстом запустили неконституционный внесудебный маховик репрессий под названием «Люстрация», ударивший по судьбам тысяч людей, большая часть которых трудилась добросовестно. После этого псевдодемократы-люстраторы на замечание Европы, Венецианской комиссии, о недопустимости внесудебных преследований и мести на главурале о поддержке Европейской комиссии иллюстрационных репрессий, называя черное белым. Хотя любой человек, умеющий читать, может открыть и прочитать рекомендации Венецианской комиссии подания народных депутатов Украины в Конституционный суд, где все изложено предельно понятно. Вместо этого Министерство юстиции и активисты из парламентского большинства строят иллюстрационно-репрессивные кооперативы, вмешиваются в работу судов. То есть год системно действующая власть подменяла Конституцию и законы революционной целесообразностью, в том числе в деятельности Института Верховного Совета. Два года власть искусственно создавала фронт борьбы с врагами народа. Врагов назначали по рекомендациям политтехнологов. Исходя из политической и экономической целесообразности для новой власти, основные представители руководящего состава которой торгуют на политическом рынке Украины своими лицами с конца 90-х. Таким образом, в Украине строится диктатура от имени либеральных ценностей, которая паразитирует на европейских слоганах, но ничего не имеет общего с европейскими принципами демократии, свободы слова и мнений, здоровой политической конкуренции. Сегодня эта псевдодемократическая диктатура начала пожирать своих героев революции и обороны, сажать их в тюрьму, как это мы видим с представителями партии «Свобода», радикальной партии «Укроп». Я не разделяю идеологию партии «Свобода» и «Укропа», идеологию национализма. Я являюсь политическим оппонентом, но хорошо помню, что именно оппозиционный вице-спикер Кашулинский при злочинном режиме 20 числа открывал Верховное заседание Верховного Совета. И как представители партии Свобода вместе с правым сектором выводили из плена бойцов внутренних войск, не допуская расправы. Я не знаю, виновата ли свобода в своем взрыве гранат. Но зачем сажать политиков в тюрьму? Зачем скрывать от общества возможность публичного изложения и защиты? Исходя из видео в парламенте, представитель радикальной партии Масичук, наверное, виновен. Но как объяснить его нахождение в тюрьме, когда с таким же взяточным видео гуляет, наслаждаясь жизнью на свободе, бывший ректор налоговой академии Мельник? Тем более вызывает стыд, как вне регламента и закона процедур происходило шоу с голосованием, задержанием Масичука в Верховном Совете Украины. То, что Геннадий Корбан не ангел и построил для себя свою систему права и справедливости, известно. Но это не дает права власти расправляться с политическим оппонентом в нарушении закона, проводить обыски, взламывать квартиру народного депутата Филатова и его депутатскую приемную. Наличие лидера политической оппозиции, оппозиционной партии в тюрьме а не на подписке про невыезд, является серьезной проблемой для действующей власти. Подчеркиваю, серьезной проблемой. Тот, кто -то запускает и поддерживает механизм неправовых дискриминаций, диктатуры, сам всегда потом попадает под маховик репрессий. А самая страшная диктатура, диктатура, паразитирующая на демократических и либеральных ценностях и вещающая от их имени. Читайте философов Эриха Фром, Гидебора, Бадияра, там все написано до рассмотрения в пленарном режиме вопроса о политических репрессиях в Украине, до создания Следственной комиссии по данной теме, в том числе с учетом второго тура в городские советы, депутатская группа «Воля народа» за законопроекты, предложенные спикером Гроссманом, голосовать не будет. Голосовать будем только за предложение Юлии Владимировны по газу. Важно, чтобы такую следственную комиссию возглавил профессиональный человек, который на черное не говорит белое. Предлагаю рассмотреть кандидатуру Андрея Кожемякина, либо Юрия Луценко во главе такой комиссии. Также необходимо принять внятный закон ПТСК, дающий право допуска к документам УРД материалам уголовного производства. Руководителям группы фракций предлагаю подписать совместное обращение в Совет Европы, Европейскую комиссию посольства стран G7 по ситуации с политическими репрессиями в Украине, где изложить все вышеизложенные факты. В том числе те факты, которые происходили в Шумах, в Луцке, где милиция, несмотря на десятки обращений, способствовала каруселям, участвовала в избирательной... так называемым незаконным формированием. Также хочу заявить, что мы инициируем создание Межфракционного депутатского объединения по защите конституционных прав граждан против политических репрессий с названием Запрещено запрещать. И хочу обратить внимание коллег из правящей провластной коалиции, что большевизм это не политическая доктрина, это личное отношение к окружающему миру. Перестаньте быть большевиками, повернитесь лицом к Конституции и Демократии, к закону, прекратите поиск игрово, начните наконец-то строить. Европу в Украине. Спасибо.